лет без кино. Привет. Группа «Солнце Хмары». Песни кино мне нравятся уже давно, в юности. Я до сих пор их люблю, поэтому 21 июня мы устраивали концерты, посвященные дню рождения Цоя. 46, 47, 48. Именно столько лет ему исполнялось. На них мы исполняем порядка 10 кавер-версий. Ну а на сегодняшнем концерте это будет песня «Стук». Ее другое название «Верь». Хочется сделать другое кино. Такое фолк-кино. И когда даже грустные песни будут легкими. У группы кино очень много хороших песен, поэтому этот трибют всего лишь продолжение 2000 года кинопроб. А в будущем, я думаю, они будут продолжаться и останется только выбирать лучшее из лучших. Группа «Солнце Хмари». Над полями туман, над рекой туман. Ты придешь, не придешь, все одно. Обман, а на небе луна, за ней звезд стена. И над хутором песня слышна. Идет паренек, и ему невдомек, то, что завтра начнется война. На все голоса говорит пока, пора. И пальто на гвозде, шарф в рукаве и перчатки в карманах шепчет: подожди до утра, до утра. Но странный стук